Дарлинг, с вами Симона, и мы с вами продолжаем читать, играть в Love Money рок-н-ролл. Рок-н-ролл будет, я надеюсь, очень-очень надеюсь уже. А пока мы, значит, что у нас там произошло-то? У нас там Ирина приходила, что-то нам там сказала, что мы теперь Арчи и Эндрюс из Ривердейла, и мы идем шпионить за очень богатыми людьми. Вот, да, так мы и сделаем. Остаток дня прошел в бесплодных размышлениях, как и любой остаток твоего дня. Вопрос состоял даже не в том, доверяю я Ирине и ее обещаниям или нет, а в том, хочу ли я вернуться на родину. Держит ли меня в Японии еще что-то? Отношения с Химицу безнадежно испорчены, и самое страшное, где-то в глубине души я считал, что это к лучшему. Да, передо мной открывается перспектива головокружительной музыкальной карьеры, но насколько все эти фантазии реальны? Через полгода Элли закончит школу, и что тогда станет с Зетфилдс? Она сколько угодно может повторять, что хочет жить своим умом, но не все в жизни подростка зависит от его желаний. Прямым или непрямым образом наш выбор определяют наши родители и близкие люди. В Японии это влияние еще сильнее, а в семье Кобаяши, надо думать, сильнее, чем в среднем по Японии. Я расхаживала из комнаты в комнату и вдруг обратила внимание на запах. Интересно, как любой дом имеет собственный запах, ни с чем не сравнимый букет ароматов. Тут и пыль, и древесина, и запах пожелтевшей бумаги, и изрядно поеденная молью томящаяся в шкафу старая одежда, и отдушка мыла, которая вроде бы везде одинаковая, но в каждом доме пахнет по-своему. Однако наш специфический запах за 1,5 года, прошедший со смерти родителей, уже заметно выветрился. Скоро в этом доме не останется ничего, кроме вони, сырости и плесени. Ну так это убираться надо просто, понимаешь? Итак, надо было решить, кого я боюсь больше, КГБ или КГБ, кого-то там еще, КГБ или Кобаяши Корпорейшн. Нет, подождите, а запах к чему был? При всей власти, которая обладала... Нет, к чему было про запах? Я опять потерялась. Которой обладала корпорация, она пока что никак не проявляла себя. Угроза обнаруживалась в предостережениях Кобаяши Джуна, в страшном выражении лица Кагимару, да в словах Ичиносы. И в том, что Ичиносы пропал. Но он пропал, там его КГБ же вроде схватили-то. В то время как Ирина регулярно навещала меня лично, была многословна и очень ярко обрисовывала последствия отказа от сотрудничества с ней. А уж после того, что они сделали с друзьями Элли... И тут мне в голову пришла неожиданная мысль. А что, если КГБ просто пытается извлечь выгоду из ситуации с убийствами? Действительно, теперь уже никак не узнать, подставили Кагаме или нет. Особенно, когда ее задержала полиция. А японская судебная система вообще не славится оправдательными приговорами, так что шанс увидеть Кагаме на свободе невелик. Однако, если подумать, то я бы не отказался сходить с Элли на бал, и без понуждения, да, со стороны Ирины. От одной мысли о том, как мы танцуем в центре ярко освещенного зала, мурашки побежали по спине. Горжусь ли я... Горжусь... Я не горжусь. Горжусь ли я на роль ее кавалера? Да и плевать. Если представится возможность, отказываться не стану, а там уж буду действовать по обстоятельствам. Всегда можно соврать, что искал, но ничего не нашел. Ведь Ирина никак не сможет проверить, говорю я правду или нет, верно? Какое-никакое решение лучше неопределенности. С этими мыслями я отправился спать. Вообще, кстати, да, странно, то есть они такие отправляют 25 сентября 1987 года, они отправляют школьника шпионить за каким-то очень крутым чуваком, у которого в доме, скорее всего, дохрена охраны, и они прям реально надеются, что он придет с каким-то уловом, они прям такие, это нормальная ставочка, она сыграет 100%. Иногда умозаключения, к которым приходишь поздно ночью, кажутся такими тяжелыми и выстраданными, но внезапно становятся простыми и очевидными с наступлением утра.
Выходит в сухом остатке, что Ирина просто подталкивает меня к тому, чтобы я развивал отношения с Элли. И в этом нет ничего плохого. Часто хорошие дела начинаются с не очень искренних намерений. Это ж, извините, это насколько часто, мне интересно, и у кого просто. Я что-то такого в своей жизни не припомню, чтобы я такая, ха-ха-ха, сейчас я устрою какое-то говно, чтобы следить и шпионить за кем-то, а потом просто обрела лучшего друга на всю жизнь. Не было такого. Вообще очень странно такое могу себе представить, если это не комедия 90-х, конечно. Как известно, ВПК изобрел огромное количество технологий, в дальнейшем нашедших применение на гражданке. Окей, но аллегория или, как это называется, не аллегория, аналогия — это не доказательство, это не аргумент. Типа аналогия — это просто аналогия. Я могу все что угодно привести так в пример. У Кёски, похоже, закончились идеи, а может, он все еще обижается на меня за вчерашнее. В любом случае, мой упитанный друг сегодня вел себя тише обычного. Я с трудом дождался большой перемены и со звонком бросился в старый музыкальный класс. Однако он оказался пуст. Я уже собирался уходить, когда в коридоре послышались шаги, и в класс вошла Элли. «Ой, Ник, не ожидала тебя здесь встретить», — сказала она без особого выражения. Но я сказала с особым выражением, извините. Конечно, я решил поговорить с ней, как-то добиться приглашения на бал, но вот что именно сказать, так и не придумал. Ага, привет. Ну, я просто хотел сказать, вчера неудобно получилось, ты извини. Я не хотела обвинять тебя. Элли выглядела расстроенной. Тебе незачем извиняться. Я тоже много думала и поняла, что столько всего наговорила. Ладно, что было, то прошло. Мир? Она неуверенно улыбнулась в ответ. Надеюсь, если это Ивамура действительно виновата, то полиция найдет все необходимые доказательства. Я хочу сказать, чтобы ее не обвинили понапрасну. Я понял. И да, извини, что позавчера не пришел на репетицию и даже не позвонил. У меня были срочные дела. Да уж, а мы тебя ждали, нахмурилась Элли. В следующий раз за прогул без уважительной причины увольнение. «За что?» Я изобразил преувеличенное удивление. «Надеюсь, теперь причин пропускать репетиции у тебя не будет. Конечно, ведь причину посадили в тюрячку». Многоточие. На это было сложно что-то ответить. «И вообще, это мое место. Что ты здесь забыл?» Беззлобно хмыкнула она. «А что, нельзя?» «Да нет, я не в том смысле. Просто удивилась, что здесь уже кто-то есть». Да, вот, понимаешь, раз все это закончилось, то я хотел спросить. Каждое слово давалось с таким трудом, как будто меня заставляли читать доклад об изменении климата на Генеральной Ассамблее ООН, дав перед этим всего ночь на подготовку. То есть, я хотела сказать, может, сходим куда-нибудь? Конечно, я ничего не должен Кагаме, но и дня не прошло с ее ареста, я уже кручу роман с Элли, так а чего такое-то, она нам кто? Ничего такого даже у нас с ней нету, знаете ли. Да, меня принуждает к этому Ирина, но против ли я? Нет, не против, а обеими руками за это что? За эти, как это? Вольности. Я тут решаю. Нет, нет. Однако вся эта ситуация оказалась чем-то нереальным, особенно то, что она согласится. Вот сейчас в зале включится свет, зрители встанут со своих мест и покинут кинотеатр, а я вернусь в жестокую и совсем не романтичную реальность. Ты приглашаешь меня на свидание? Если ты согласна. Впрочем, нам не обязательно куда-то идти. Можем, например, посидеть у тебя. Ну ни хрена себе, а чё не у меня? Чё посидеть у тебя? Она знает, что ты боишься ее деда? И у тебя пустая хата. Пустая хата, вообще никого нет. Почему у нее? Я бы сразу что-то заподозрила. Играть во что-нибудь. Любишь видеоигры? У тебя ведь есть приставка? Тараторил я без остановки, боясь услышать ее ответ. Элли же выглядела так, как будто обдумывала какую-то математическую задачу. Нет, я не очень увлекаюсь играми. Но, кстати, у нас ведь завтра бал. Ты можешь прийти, если хочешь, конечно. А твой дедушка не будет против? Как странно, что я не подумал вчера о возможной реакции Кобаяши Джуна на мое появление. Ирина же про это даже не заикнулась. Видимо, ее действительно волнует только результат, а не методы его достижения. Да.
Да он тебя даже не заметит. Там столько народу каждый год. Он будет занят общением с важными людьми. Ему и до меня дела не будет. Раз так, форма одежды парадная. В каком смысле? Белая рубашка, смокинг? Или, похоже, в голову не пришло, что у кого-то в гардеробе может не найтись такой повседневной вещи, как смокинг. А у меня и нормальной белой рубашки-то не было. Да, конечно, я понял. За кого ты меня принимаешь? За деревенщину неотесанную? Она засмеялась, подошла ближе и поправила мне галстук. На мгновение я замер, забывая дышать. Вот в таком виде лучше там не появляться. Бал, смокинги не очень-то рок-н-ролльно, сказал я, чтобы как-то побороть смущение. Не везде же только черные и белые, и в такой жизни есть свои плюсы, наверное. Только ты там не думай себе, это не свидание. Я бы и Ишиду с Мицуёши пригласила, если бы они захотели. Да даже Токио Райдера. Хотя нет, его все же нет. Добавила она на секунду, задумавшись. И в мыслях не было. Ты ведь сам только что приглашал меня на свидание. Ну да, было дело. Эта сценка словно была выдернута из дурной манги, а мне совсем не хотелось в следующем кадре получать пинок под зад или растягивать шутку еще на 100 глав, на 100 глав, как это часто и бывает. Можно я просто приглашу тебя на танец? Один раз, а там видно будет. Танец, танец, бубнила Эля, словно заучивая новое иностранное слово. Бал для этого и существует, для танцев. Я каждый год там танцую, почему бы не станцевать и с тобой? Ну, тогда договорились. Я уже собрался уходить, чтобы она не успела передумать, но Эля остановила меня. Как твоя фамилия? Чтобы в список гостей внести. Анохин? Странная фамилия. Фамилия как фамилия, пожал я плечами. Увидимся. И быстро вышел из класса. Многоточие. Оставалось решить проблему с внешним видом. Я точно не знал, где в Токио купить смокинг. Не у кёски же спрашивать. А почему не спросить у кёски? А вдруг кёски знает? У Майкла еще можно спросить в целом. Впрочем, среди моих немногочисленных друзей, коих было всего 2, оказался человек, который реально мог помочь. Я вернулся в класс до начала урока. Ну, я говорю, Майкл, у меня есть просьба личного характера. Слушаю. Ты не знаешь, где можно достать смокинг? Смокинг? Искренне удивился он. Да, мне завтра на одно официальное мероприятие идти. Туда без смокингов не пускают. Он задумался и ответил не сразу. Знаю, но это выйдет недешево. Насколько недешево? 1030 йен, не меньше. Помимо того, что придется ехать в банк, такие траты мне вообще не по карману. Вряд ли Ирина оплатит предварительные расходы. Понял, но мне правда очень нужен смокинг. Можем встретиться в центре часов в 6 вечера? Да, без проблем. Спасибо, ты мне буквально жизнь спас. Вот так вот. А ты его поносил там про себя. Ну, за глаза, в смысле. Вот так вот. А он парень-то хороший. В банке было не протолкнуться, пятница, конец месяца. Каждый раз, снимая деньги со счета, я не мог отделаться от ощущения, что вот сейчас мне сообщат, что на нем не осталось ни йены. Конечно, такого произойти не могло. Точнее, вероятность этого была крайне мала. Но ведь случаются же несчастные случаи. Хотя к опустошению моего счета мог привести разве что полный крах японской банковской системы. Я шел навстречу с Майклом, довольный собой, с кошельком, туго забитым деньгами. И все-таки как-то уж чересчур легко мне удалось получить приглашение на бал. Наверное, сумма везения и невезения в жизни большинства людей примерно равна 0. Мы не выигрываем миллионы в лотерею, но и не часто попадаем под машину, оставаясь инвалидами. Да, мы теряем любимых, но это компенсируется тем временем, что мы провели вместе с ними и были счастливы. В этот раз мне повезло с Элли, но что будет завтра? Из-за очереди в банке я немного опоздал на встречу, и Майкл меня уже ждал. «Извини, меня задержали». «Ничего, я никуда не спешу». «Отлично, а то для меня это впервые, ну, в смысле, выбирать смокинг». «Ник, я тут подумал и вспомнил, что смокинг можно взять на прокат». «На прокат? Зачем?» Ну, например, если тебе нужен смокинг всего на 1 вечер, а больше он никогда не понадобится, то зачем его покупать? Логично. Я задумался. Это будет дешевле? Наверняка. Ну, веди тогда. Многоточие. Ну, единственное, он может, типа, быть как бы не по крою тебе там.
Ну, мы и в масс-маркетах закупаемся тоже, там не по нам шьют, и в целом ничего, нормально. Мы зашли в один из магазинов, выдающих одежду на прокат. Вечерние платья, пиджаки и смокинги соседствовали там с костюмами для Хэллоуина и нарядами из аниме. Я внимательно осмотрел несколько смокингов, все они оказались поношенными, с потертостями, а один и с заплаткой. Да, по ценам все было более чем демократично, но что обо мне подумают, если я приду в подобном на бал в поместье Кобаяши? «Что-то не понравилось?» – спросил Майкл, когда мы вышли из магазина. «Честно говоря, ничего не понравилось. Ты видел эти тряпки? Да в таких и на пьянку стыдно заявиться. Не то чтобы мой собственный гардероб был чем-то лучше. Ты идешь на столь серьезное мероприятие? Я не видел причин скрывать от него цель покупки смокинга. Да, на бал Кобаяши Эли». «Кобаяши Эли?» – вдруг оживился он. «Я что-то слышал от Кёски, но мне показалось, что это его обычная болтовня. Как видишь, иногда он оказывается прав. Значит, у вас с Кэтрин все кончено?» «Кэтрин? При чем тут Кэтрин?» «Это ты меня спрашиваешь, Никаку?» «Ну, не меня, конечно. Ну, я просто 16-ю серию или какую? 17-ю, 18-ю, 20-ю спрашиваю, при чем здесь Кэтрин?» Удивился я. И я тоже удивился. А ведь мы с ней действительно уже давненько не разговаривали. Впрочем, у Майкла были причины спрашивать об этом. Сразу вспомнился их разговор в парке, который я подслушал на прошлой неделе. Из-за этих убийств и прочих проблем этот эпизод совершенно вылетел из головы. «Ну да, понимаю, она тебе нравится». Многоточие. Майкл ничего не ответил, явно ожидая, что я продолжу. «Знаешь, мне кажется, сейчас не самое подходящее время говорить об этом. Но на бал же ты время находишь?» «Это другое. Вы не понимаете, это другое». «Да? И почему же?» И я раздосадованно цокнул языком и отвернулся. Если не рассказать ему всей правды, то, конечно, он будет считать, что я иду на бал ради Эли. А может, оно так и есть? «Вот магазин, где ты сможешь купить смокинг». «О, отлично!» – обрадовался я, что представилась возможность не продолжать неприятный разговор. Многоточие. «Ой, неужели превьюшка? Первая, блин, за сколько лет? Ну и как, мне идет?» Мы стояли перед зеркалом в шикарном магазине мужской одежды. Цены, конечно, кусались, но раз уж я решил выглядеть достойно, то ничего не поделаешь. «Ник, ты уверен, что тебе это по карману?» Продавец сразу же справился у нас, не хотим ли мы сшить костюм на заказ, но Майкл вежливо отказался. «Уверен», – отмахнулся я, – «гулять так гулять». «Ты так хочешь произвести на нее впечатление? На кого? На Элли? Если задуматься, этих смокингов она уже навидалась. И за 30 тысяч, и за 300. Да нет, не думаю. Просто надо соответствовать. Лишь бы кого на бал с Кобаяши ведь не приглашают». В его тоне не слышалось какого-то подначивания, но я все равно напрягся. «Я теперь играю в ее группе. Ты знал ведь, что у нее есть группа?» Майкл кивнул. «Ну вот». «И остальных ее участников она тоже пригласила?» «Они не захотели пойти», — ответила я неуверенно, тщетно пытаясь застегнуть пуговицу. «Понятно. А что вообще бывает на подобных мероприятиях?» — сменил я тему. «Ты меня спрашиваешь? Тебя? Кого еще?» «Не думаю, что когда-нибудь бывал на мероприятиях такого уровня, но мне кажется, что люди там собираются преимущественно, чтобы в неформальной обстановке обсудить бизнес и политику. Завести новые полезные знакомства, немного выпить и потанцевать. Да уж, не рок-концерт. Ник, если позволишь, то я бы посоветовал тебе быть поаккуратнее с алкоголем. Там наверняка будут разносить шампанское, а ты сам знаешь, что им легко можно перебрать так, что и не заметишь». Это из-за газиков все. «Ты за кого меня принимаешь?» – легонько толкнул я его в плечо. «В любом случае, уверен, что все гости будут заняты собой и своими собеседниками, так что повышенного внимания опасаться не стоит». «Да, я понимаю». Наконец я остановился на одном из самых дешевых костюмов, выбрал к нему белую рубашку и расплатился. «Эх, спасибо тебе, дружище». «Не за что. Все-таки дороговато вышло. Красота, как говорится, требует жертв». Мы тепло распрощались. Ну, наконец, слава тебе, Господи. Хоть не наорали на Майкла, и на том спасибо. На обратном пути я тоже купил в магазине для всей семьи самые дешевые туфли, купил самые дешевые туфли из кожзама. А вот, например, сестра моей бабушки говорит, что самое главное в человеке – это обувь и прическа. А все, что между, это вообще никого не парит. Вот так она говорит.
Пишите свое мнение в комментариях, как говорится, что вы об этом думаете. И вот иду такой красивый, вышагиваю по проспекту, а в это время Кагаме томится в темнице сырой. Впрочем, почему именно в темнице? Вдруг ее посадили в большую камеру на несколько десятков человек? Хотя это уж точно не лучше. Меня все еще мучили угрызения совести. Господи, дай мне силу изменить то, что я могу изменить, терпение, чтобы принять то, что я изменить не могу, и мудрость, чтобы отличить одно от другого. Господи, прям вот я преисполнилась. Ой. Вот мудрости мне сейчас критически не хватает. Как человек, падкий на все новое, я обычно радовался покупкам, но сейчас почему-то костюм в чехле, который я перекинул за спину, и пакет с рубашкой и туфлями казались неподъемными. Придя домой, я с огромным удовольствием кинул их на кухонный стол и вымыл руки. В холодильнике было пусто, но как будто еще не настолько пусто, чтобы идти в магазин. Так бывает. Найдется корушка хлеба... Корушка это рыба. Краюшка хлеба. Кусочек сыра и пара яиц. Вот уже вечерок можно протянуть. Только чтобы ругать себя последними словами, когда утром вместо завтрака придется одеваться и сонным плестись в круглосуточный. Я только начал готовить, когда в прихожей открылась входная дверь. «Нико-кун, это я!» — послышался голос Химицу. Я замер в неестественной позе и так и стоял, пока она не вошла на кухню. «Привет!» — выглядела Химицу довольно мрачно. «Готовишь? Но что это на тебя нашло?» «Есть хочу. Когда люди хотят есть, то иногда готовят сами себе, верно?» Наши отношения с Химицу дали трещину. В Японии существует целое искусство реставрации керамической посуды с использованием золота, которым заклеивают трещины. Кинцуги. Можно ли как-то залатать нашу сломанную дружбу? Не знаю, Никакун, не знаю. Она оглядела кухню, словно оказалась здесь впервые, остановив взгляд на смокинге, лежащем на столе. Решила обновить гардероб? Подошла ближе и присмотрелась. «Зачем тебе это?» «Да понимаешь, меня на бал пригласили». Начал я воодушевленно, но тут же спохватился. Нужны ли ей эти сведения? «Тебя на бал?» – засмеялась Химицу. Но когда поняла, что я не шучу, нахмурилась. «Кобаяши-сэмпай?» «Да». Глупо ухмыльнулся я и поскреб затылок. «Никакун, какие у вас отношения?» Пристально уставилась она на меня. «Ничего такого, ты не подумай. И зачем я перед ней оправдываюсь? Меня вдруг злость взяла за свою слабохарактерность. У меня действительно сейчас нет цели никаких отношений, но это может измениться. И что, я упущу свой шанс из-за неловкости перед Химицу? По крайней мере, пока». «Вот ты куда замахнулся, Никакун!» «Никакун, опять я его прям Никакун говорю». Всплеснула руками она и села, злобно уставившись на смокинг. «Тебя это удивляет?» Я не хотел в очередной раз с ней ссориться, но такой уничижительный тон все же стерпеть не мог. «Меня удивляет то, как ты себя ведешь. Сначала какие-то тайны с той сэмпай Ивамурой. Потом тебя бьют стекла, а теперь Кобаяши Эли. Не зная я тебя лучше, подумала бы, что ты врешь. А сейчас ты так не думаешь?» «Думаю, что происходит что-то странное, но хотя бы ты говоришь правду. В крайнем случае, то ты в это сам веришь». «Это что еще значит?» Химицу жалобно вскинула брови, но тут же спохватилась. «А то, что тебя могут просто использовать». «Кто? Эли? Для чего?» Засмеялся я. «Мы теперь играем в одной группе, вот и все». «Ах, вот как?» «Да, вот так. Спорю, ты не ожидала, что я на такое способен». Я подбоченился и выпятил вперед грудь. «Я рада за тебя, если это правда. Господи, да зачем мне о таком врать? А обо всем остальном зачем? И где же я вру?» Я Я заложил руки за спину и принялся мерить шагами кухню, как военачальник накануне решающего сражения. «Если ты уже сам не помнишь, Солнцу, ну хватит!» – взмолился я. «Если тебе есть что сказать, говори. Не надо вот этих бесполезно объяснять человеку, который ничего не понимает. Если ты молчишь, то я никогда и не пойму, в чем не прав. В чем ты считаешь меня неправым?» «Бесполезно что-то объяснять человеку, который ничего не понимает», — повторила Химицу то ли в шутку, то ли всерьез. «Вот-вот, именно об этом я и говорю. Знаешь, Никакун,
Я поначалу думала, что все дело в Катитян, но теперь даже и не знаю. Может, ты попал в секту?» Грустно ухмыльнулась она и провела рукой по чехлу со смокингом. Он явно не давал ей покоя. «Ну да, в секту рок-н-ролла! Юху!» – вскричал я, выскочил на середину комнаты и сыграл несколько аккордов на воздушной гитаре. «Или нет?» – засмеялась Химицу, искренне, как мне показалось. В общем, меня пригласили завтра на бал. Элли звала и остальных наших музыкантов, но никто не захотел. А ты, конечно, не отказался. И сколько, интересно, стоит это? А ты кто, мой бухгалтер? Огрызнулся я. Когда ты сам ругаешь себя за какой-то поступок или мысль, достаточно другому человеку указать на них, чтобы автоматически включилась защитная реакция. Да, мол, я поступил плохо, но вас это не касается. И, не дав Химицу ответить, я тут, знаешь ли, ужин готовил, нехитрый такой, чем богатый, как говорится, на оставшиеся от покупки шикарного смокинга гроши. Но мы, сектанты, народ неприхотливый. Что духовный лидер скажет, то и будем делать. «Никукун», — улыбнулась она, без слов давая понять, что я перегибаю. Странно, но сегодня Химицу выглядела и вела себя куда спокойнее, чем за последние пару недель. Что изменилось? Ну что? Я просто не знаю, что еще сказать. Ты постоянно обвиняешь меня в чем-то. Я оправдываюсь, хотя ни в чем не виноват. Я тебя ни в чем не обвиняю. Вот даже эти слова уже звучат как обвинение. Может, ты просто чувствуешь за собой вину, раз видишь везде обвинителей? Конечно, доля правды в ее словах была. Только вот мне отчаянно надоело играть роль малолетнего шалопая, пойманного мамкой с сигаретой в руках. Я не хочу продолжать этот разговор. «Ладно, Никукун, я все поняла», — сказала она бесстрастно. «Что ты поняла?» «Все». Химицу встала, еще раз посмотрела на смокинг, в этот раз как-то устала и отстраненно, словно на кучу мусора в саду, которую никак не доходит руки убрать. «Счастливо сходить на бал». Я не ответил, хоть и осталось чувство какой-то недосказанности и незавершенности. Хотелось, как обычно, доказать свою правоту, невзирая на последствия. Многоточие. Многострадальный смокинг так и лежал на кухонном столе. Разговор с Химицу отбил весь аппетит, но я все же поел и теперь просто сидел перед телевизором, бездумно щелкая каналы. Мелькающие на экране картинки вскоре перестали меня отвлекать от тяжелых мыслей. Однако у меня хотя бы есть телек, а у Кагаме в камере только 4 стены. Черт, да как будто я в этом виноват, как будто самолично засадил ее туда. Я попытался представить завтрашний бал, как мы с Элли танцуем в окружении восхищенной толпы. В этих мечтах мы почему-то неизменно вальсировали, однако в реальной жизни я был способен разве что трясти башкой на концерте. Впрочем, мечты на то и мечты, что в них ты можешь быть кем угодно. Уловив приятный поток мыслей, когда образы сами по себе рождаются в сознании, сменяют друг друга и непринужденно плывут перед мысленным взором, как пейзаж за окном теплохода. Ладно, я лег в кровать, чтобы, засыпая подольше, остаться в этом блаженном состоянии. Почему-то какие-то долгие пошли загрузки, не понимаю, почему? 26 сентября 1987 года. Запомните этот день, господа. Однако ночь не принесла желанного отдохновения. Вроде я правильно прочитал. Да. Я постоянно просыпался и с опаской поглядывал на часы. Казалось, что мне просто необходимо набрать положенное количество сна, но чем больше ты фиксируешь свое сознание на чем-то одном, тем острее воспринимаешь любые помехи. С улицы то и дело доносился непонятный шум, а в голову постоянно лезли мысли о сегодняшнем вечере. Не опозорюсь ли я там с первых минут? Стоит ли выполнять поручение Ирины? А если стоит, то не попадусь ли я? В итоге забыться коротким сном удалось только под утром. Многоточие. Я встал с кровати часов в 9, хотя в этом не было никакой необходимости. Бал только вечером, и никто не мешал мне дрыхнуть все это время. Однако, как бы не хотелось спать, какое-то томительное чувство беспокойства не давало даже дальше лежать в постели. Чашка горячего чая немного привела меня в чувство. Глаза больше не закрывались, но мысли по-прежнему тонули в густом тумане, висящем в голове. Я вышел на крыльцо, чтобы немного проветриться, и уставился на дом Химицу. Не сказать, что мы вчера прямо разругались вдрызг, однако она вела себя странно.
Можно было предположить, что она обидится, заплачет, даже закатит истерику, но в то же время Химицу не делала вид, что ничего не произошло. Неужели чаша ее терпения все-таки переполнилась? Желание извиниться, условный рефлекс, выработанный с годами, оказалось сильнее меня. Я некоторое время колебался, но потом плюнул и подошел к порогу и позвонил в дверь дома Химицу. Опа. Открыли не сразу. На пороге стоял ее отец, Рюноске-сан. «Николай, доброе утро!» Он явно не ждал гостей так рано, а может, не ждал именно меня. «Доброе утро, Рюноске-сан. А Химицу дома?» «Нет, Химицу нет». «Она, наверное, в магазин пошла. А когда она вернется?» Он смерил меня таким взглядом, каким гробовщик, наверное, оценивает потенциальных клиентов. «Не скоро, Николай. Химицу уехала к бабушке на некоторое время». «К бабушке?» – непонимающе переспросил я. «Да, она теперь будет жить у нее». «И надолго это? Я пока точно сказать не могу. Ну, речь идет о нескольких днях или... скорее, о месяцах, может и дольше. Рюноске-сан, что-то случилось? Это тебе виднее, Николай». «Что это значит?» Смысл его слов не сразу доходил до сознания, но тон звучал весьма определенно. «Это значит, что тебе лучше знать, о чем вы говорили в последнее время, и почему Химицу попросила меня отвезти ее к бабушке». «А, значит, это она вас попросила?» Кажется, вчера еще ничто не предвещало такого развития событий. Я все сказал. До свидания, Николай. С этими словами Рюноске-сан закрыл дверь прямо у меня перед лицом. Не очень вежливо, ничего не скажешь, однако он никогда не отличался излишней манерностью. Вот кого я по-настоящему побаивался раньше, так это отца Химицу. В каждом его слове, в каждом жесте сквозила холодная уверенность в себе и расчетливость. Он не говорил лишнего, не пытался произвести впечатление на других и, видимо, не очень заботился о том, что другие думают о нем. Такое, если скажет, то сделает. Мог ли он сам увести Химицу подальше от меня? Думаю, вполне. Однако все это произошло как-то слишком быстро. Уверен, если бы Химицу вчера знала, что уезжает, то хотя бы намекнула на это. Да и что значит месяцы, а может и дольше? Я решительно нажал на кнопку звонка. Вот второй раз Рюноске-сан открывал дверь еще дольше. «Ты что-то забыл, Николай?» Вновь увидев его, я растерял большую часть своей решимости. «А как же школа? Нельзя же вот так, посреди учебного года. Я улажу этот вопрос». «Уладите? Это понятно, но, Николай, тебе не кажется, что об этом стоило беспокоиться до того?» «До чего?» – наивно спросил я. Рюноске-сан нахмурился. «До того, как портить отношения с моей дочерью». Многоточие. Я ничего не ответил, он был прав, и споры все равно бы ни к чему не привели. «Очень хорошо, что ты хотя бы сейчас это понимаешь. До свидания». Дверь вновь захлопнулась передо мной без предупреждения. Да, трэш. Я вернулся к себе и погрузился в тягостные раздумья. Слушайте, ну хоть одна спаслась. Ну хоть одна покинула этот ужасный город, и теперь она подальше. От Никакуна. И все-таки не могла Химицу вот так просто взять и уехать. Не похож вчерашний разговор на прощание. И я примерно представил, где живет ее бабушка, потому что бывала там в детстве. Но есть ли у меня сейчас время разбираться с этим? Сегодня бал, а дальше Ирина, Зетфилс и Элли. Месяцы, а может и дольше, да? Я на секунду представил, что больше никогда не увижу Химицу, и почувствовал тупой укол в области сердца. Она, оказывается, у него есть. Понимая, что сделал не так, я не знал, мог ли поступить иначе. Кагаме сейчас за решеткой во многом из-за меня. Очень может быть, что если бы мы не общались, для нее все закончилось бы по-другому. И если я так паршиво себя чувствую из-за того, что не сделал для нее большего, то что бы со мной было, случись что-то с Химицу. Нет, оно и к лучшему. Такие люди, как я, должны страдать. Правильно. Нравится страдать, страдай. Проблема была в том, что, страдая сам, я заставлял страдать и всех окружающих. Да, мне точно стоило вернуться на родину после смерти родителей, ведь там некому страдать. Да там просто за трещину тебе дали бы сказать: да, слушай, угомонись уже.
Я шучу, если что. Конечно, если бы я и там не завел новых знакомств и не испортил в итоге жизнь и им. Да что же это такое? Я все глубже погружался в пучины черной тоски. На столе лежал злосчастный смокинг, уже начавший собирать пыль. Во всем ты виноват! Я уже было замахнулся, чтобы ударить по нему, но моя рука безвольно зависла в воздухе. Все-таки он стоит немалых денег. А что ему будет, если ты по нему кулаком ударишь? Это же не ваза. Я усмехнулся от всего комизма ситуации. Мы покупаем вещи, которые нам не нужны, на деньги, которых у нас нет, чтобы впечатлить людей, которым на нас наплевать. Это называется капитализм. Возможно, я и хотел бы впечатлить Элли, однако сделать это было куда проще, показав виртуозную игру на басу, нежели напялив дурацкий клоунский костюм. Неожиданно в дверь позвонили, и кто бы это ни был, я был рад нежданному посетителю, который отвлек меня от самобичевания. «Здравствуйте!» На пороге с хитрым видом стоял Кёски. «Привет, только ты по делу или как?» Хотя, какое у него может быть дело в субботу утром? Или как? Еще больше прищурился он, так что его глаза превратились в две узкие полоски. Я тоже так умею. Я вздохнул и посторонился. Ну, проходи тогда, что ли. Кёски вошел за мной на кухню и сразу обратил внимание на смокинг. Значит, это правда. Что? Честно говоря, я не до конца поверил Майклу. Конечно, он не главный шутник на дворе, на деревне. Но чтобы ты, да на бал! Я не просил Майкла никому не рассказывать, а он часто воспринимает просьбы или отсутствие таковых буквально. То есть он просто все всем рассказывает, ходит, получается. Не похоже на Майкла. Ну, мог бы догадаться. Ну, вот так. Вздохнул я, взял со стола смокинг и замер, не зная, что с ним делать дальше. Я просто не могу не спросить, за какие особые заслуги ты получил приглашение на бал в поместье Кобаяши? Не можешь, я вижу. Кёски буквально сгорал от нетерпения, и я решил, что проще и быстрее будет сознаться. С чего бы начать? Так вышло, что я теперь играю на басу в группе Элли. Я сделал паузу, ожидая комментариев, но он молчал. Ну, вот она и пригласила меня к себе на бал. Остальные ребята идти не захотели, но она их тоже звала. Кёски все так же безмолвствовал. Не скажешь ничего? Да я вот все думаю, дать тебе по морде за то, что скрывал такие важные вещи от меня, или поздравить тебя, а может, похвалить вас с Майклом за отличный розыгрыш. «Дорогой, больно вышел розыгрыш», — хмыкнул я, тряхнув смокингом. «Музыка — это, конечно, здорово, но как насчет более личных отношений?» «Не понимаю, о чем ты», — дежурно отрапортовал я, но тут же почувствовал, как по телу расходится приятный холодок. «Ник, ну серьезно, сколько мы уже знакомы? Я знаю тебя как облупленного. Ну раз знаешь, то зачем спрашиваешь?» «Потому что мне нужны подробности». Он закатил глаза, подскочил ко мне. Закатил глаза, Как это выглядело странно. Схватил за руки и затряс взад-вперед. «Я ими питаюсь!» Захрипел он голосом аниме-злодея. «Да нет никаких подробностей». Я отчаянно пытался оттолкнуть его от себя, и наконец мне это удалось. «Не помни, смокинг, значит для тебя какая-то тряпка важнее друга. Тряпка стоит 30 тысяч. Весомый аргумент», — согласился он и отошел. «Да нечего рассказывать, я тебе серьезно говорю. Если бы что-то было...» Я устал держать смокинг в руках и положила его на катацию. Он его кладет где попало, а у него есть диван, стул, я не знаю, да просто повесить его куда-то, может быть. Почему он лежал на кухонном столе за 30 тысяч? Там, скорее всего, какое-нибудь говно валяется. Он сказал, у него дом провонял сыростью и что-то там, он не убирался 300 лет. У него этот стол кухонный, небось, липкий, как я не знаю что. Что, нельзя на диван положить этот смокинг дурацкий? Что он его везде раскладывает? То на печку, то на столы... Зато, ой, не помните, пожалуйста, он стоит 30 тысяч. Ох уж эти школьники. Я просто сам не знаю, что будет дальше. В последнее время в моей жизни все меняется со скоростью света. Сначала Кэтрин, потом Ивамура. Подожди, но какое ты отношение имеешь к Ивамуре и тем убийствам? Тут же перебил меня он и встал в позу дотошного следователя. Я пожалел о том, что заикнулся про Кагаме. Ты знаешь тот анекдот, который трепачам не рассказывают?
Ник, если ты во что-то вляпался, неужели ты думаешь, что я буду? К чему ты ведешь? Что я всех убил? Притворно разозлился я, чтобы соскочить с темы. Нет, конечно нет. Ты, кажется, про Элли хотел что-то спросить. Хотел, согласился он и повесил голову. Ну так спрашивай. Что? Про нее. А что спрашивать? Не знаю. Размер груди. Это же тебя вечно интересует. А ты его знаешь? Воскликнул он. Не знаю. Откуда? Но когда узнаешь, расскажешь. Кёски. Да что ты за человек? Вообще, я не знаю. А мне кажется, или... размер груди это такая, наглядная вещь. Не обязательно шупать. Можно так, примерно на глаз. Типа. Да ты примерно так же ты и руками измеришь. Точно так же, как и на глаз. Это странно. Ладно. Нет, Кёски, даже если узнаю, не расскажу. Справедливо, согласился он и подошел к холодильнику. У тебя есть что-нибудь пожрать? Открыл его и скривился. Я думал, Химицу-тян о тебе заботится. Химицу. У нее сейчас свои дела. Откуда я взяла слово дома? Конечно, если она действительно уехала надолго, как сказал ее отец, то Кёски рано или поздно об этом узнает. Но лучше поздно. Эх, и никому-то ты не нужен, кроме меня. Может, тогда сходим пообедать? Мне рассказали о новом ресторанчике рядом с... Не сегодня, мне надо готовиться к балу. Понимаю. Протянул он. Надеюсь, я буду первым, кому ты расскажешь о том, как все прошло. Непременно. Многоточие. Когда Кёски ушел, я вынул смокинг из чехла и примерил его. Кажется, в магазине он сидел лучше. И тут в дверь вновь позвонили. Кёски что-то забыл? Уходи, мы только о тебе забыли. Однако таких гостей я сегодня точно не ждал. Кэтрин собственной персоной. «Ты чего так вырядился?» – засмеялась она, как только я открыл дверь. «Каждый твой визит для меня праздник. Ну, а если серьезно? Если серьезно, то я вечером иду кое-куда. Выглядит так, будто ты на какой-то бал собрался. Именно». Кэтрин сначала удивилась, а потом помрачнела. «Пригласишь меня войти?» «Пожалуйста». О, еще превьюшка. Ну это вообще. Мы прошли на кухню. Катя остановилась в нерешительности, словно что-то забыла. Чем обязан? Мы так давно не общались, а ты, видно, не рад меня видеть. До этого мы не общались 1,5 года, и, помнится, ты вела себя не больно приветливо, когда вернулась в Японию. Твоя правда. Неожиданно согласилась она, обхватила себя руками и опустила голову. Так что за бал? У Кобаяши Элли, слышала про нее. У меня не было никаких причин скрывать что-либо от Кэтрин. Зато от всех остальных до хрена причин что-то скрывать. Я спокойна. Слишком много ненависти стало на моем канале, мне кажется. Надо становиться добрее. Более того, я поймал себя на мысли, что уже давненько вообще не вспоминал о ней. И слава богу. Слышала, но не знала, что вы настолько близки. Я теперь играю с ней в одной группе. Значит, снова взял в руки гитару? Типа того. Пожал я плечами и налил себе стакан воды, от чего-то ужасно захотелось пить. Что же, поздравляю, спасибо. Все случилось так быстро, что я пока даже сам не успела осознать, что произошло. Она девушка видная, у тебя губа не дура, все как на подбор. Ты на себя намекаешь? Скромность украшает человека, а я и без этого на внешность не жалуюсь. И все-таки. Похоже, у тебя все хорошо. Все относительно. Вокруг происходят такие ужасные вещи, а ты неизменно радуешься жизни. Она вообще его не знает, они точно встречались. Какие это ужасные вещи? Те убийства. Да, неприятно. Никогда не знаешь, когда повернется твоя судьба. Как повернется твоя судьба? Лучше об этом не думать. Однако не думать мне самому было всегда сложнее всего. Лучше об этом не думать, тихо повторила она и как-то жалобно посмотрела на меня. Значит, ты не сильно расстроишься, если я тебе скажу, что хочу вернуться в Америку? С чего бы мне расстраиваться? Отозвался я, но внутри меня словно полоснули ножом по сердцу. Не знаю, просто... А почему так внезапно? Ты здесь всего пару недель. Не стоило мне возвращаться в Японию. Это была ошибкой. Многоточие. Я не знал, что на это сказать. Катя выглядела расстроенной, зажатой и угрюмой.
Как будто ее кто-то заставил прийти сюда и говорить мне все это. Может быть, дело опять в ее матери? Ты сама так решила? Если ты намекаешь на маму, то она здесь ни при чем. И в кои-то веки. Тогда я тем более не понимаю. Чего ты не понимаешь? Почему вопросительного знака не было? Произнесла она скорее утвердительно. Спасибо. Я собрался с духом. Не всякая откровенность хороша в отношениях с Кэтрин. Но при этом нет причин ничего от нее скрывать. Зачем тогда было вообще возвращаться? Я уже говорила, это из-за маминой работы. То есть сейчас работа больше не важна. Сейчас обстоятельства изменились. Да, и каким же образом? Ник, я же не прошу тебя отчитываться, например, в каких отношениях о твоих отношениях с Кобаяши Элли. Наконец подняла она голову и сверкнула глазами. Да, но только вот я не мечусь между островами и континентами. Это упрек? Вот уж не знаю, зачем ты пришла, если не хочешь ничего рассказывать. Еще совсем недавно я бы наверняка вышел из себя, но сейчас просто отметил действительно странное поведение Кэтрин. Чтобы попрощаться. Многоточие. Разве это так удивительно? Блин, еще превьюшка! Разве это так удивительно? Вдруг рассмеялась... Рассмеялась? Она плачет. Вдруг рассмеялась она, а ее глаза заблестели от слез. Не знаю даже, какой реакции я ждала. А здесь почему есть вопросительный знак? Надо было написать еще одно письмо, которое ты все равно бы не прочитал. Что было в том письме такого важного? Я почувствовал, что совершил непростительную ошибку, не прочитав его. Так иногда жалеешь, видя, как из лототрона достают выигрышные номера, а ты совсем чуть-чуть не угадал. Письмо ты забрала сама, попытался робко возразить я. После того, как оно у тебя столько пролежало... Год? У тебя сколько пролежало? Год? Это уже в прошлом. Что сейчас говорить? В прошлом. Всплеснула она руками и отвернулась. Как быстро у тебя все меняется, подумать только. Еще вчера бегал за мной, плакался о былых временах, а теперь нацепил дурацкий сюртук и думаешь, что стал похож на миллионера. Че она приперлась? Она меня бесит, что ей нужно? Да ничего я такого. Знаешь, мне правда не стоило сюда приходить. Я бы уехала, а ты бы даже не заметил. Да, так и было бы. До свидания, спасибо, что зашли. Вскричала Кэтрин и выбежала из кухни. Я не стала ее останавливать. Зачем? Действительно, зачем? И что я скажу? Что сделаю? В ее последних словах слышалось не только разочарование, но и обида, и даже сожаление. Женщине всегда приятно иметь поклонника, даже если она его ни во что не ставит. Неужели здесь подобный случай, и все наши отношения с Катей не были чем-то большим? Запятая, пропущено опять. Нет, в это поверить я тоже не мог. И, во-первых, мне кажется, не каждой женщине приятно иметь просто поклонника, которого ты ни во что не ставишь. Сюрприз, у некоторых женщин, как и у некоторых людей, есть сердце, и им... Ой, у меня вон как все было. А у некоторых женщин есть сердце, и им неприятно делать больно другим людям, когда они не могут ответить взаимностью. Представляете, такое бывает. Вот это да. Нет, в это поверить я тоже не мог. Ну и ладно. Кэтрин решила уехать, и я уже стоя одной ногой на трапе... И уже стоя одной ногой на трапе самолета, наконец поняла, что терять что-то важное, даже если так, то уже слишком поздно. И не только для нее, поздно уже и для меня. Да и для нас всех, чё уж тут греха таить. Кажется, я перевернула эту страницу своей жизни и даже не заметила этого. Как будто лег спать одним человеком, а проснулся совершенно другим. Оставшиеся часы прошли в томлениях. Не лучшее время Катя выбрала для своего визита. Многоточие. Слушайте, я предлагаю уже в следующей серии вот это делать, потому что как-то не хочу дробить, знаете. Пускай у нас этот бал, вот этот маскарад будет в следующей серии. Мы с вами тоже нарядимся как-нибудь к балу и тоже подготовимся, знаете, чтобы
чтобы тоже не ударить в грязь лицом перед всякими важными людьми. Вы, конечно, свое мнение об этой серии, как всегда, пишите в комментариях, но мне, если честно, кажется, что она была какая-то лишняя. Мне кажется, надо было типа, вот, здравствуйте, нас пригласили, и мы идем. К чему все это? К чему вот это вот опять какие-то страдания? Очень интересно было почитать, как он покупал смокинг, да? Ни одного выбора не было в серии. Короче, не знаю, в общем, жду вашего мнения, а пока подписывайтесь на канал, ставьте лайки, присоединяйтесь ко мне в других социальных сетях, все ссылочки, как всегда, в описании. Всех уже люблю, пока-пока!